Ми вітання. Це програма Точка зору у студії Ірина Попова. 23 грудня 2010 року. Священним синодом Української православної церкви Московського патріархату було створено нову адміністративну одиницю Дніпродзюжинську єпархію. Керує сьогодні цією єпархією Преосвященніший єпископ Володимир. І саме сьогодні ми будемо спілкуватися з ним у нашій студії. Вітаю вас. Добрий день з наступаючим праздником. Вас поздравляю. За два роки було зроблено чимало, і ми це бачимо. Неодноразово були на зйомках, відображали життя єпархії. Але б хотілося б саме від вас почути, що зроблено, у яких напрямках працюють священики, які відділи працюють, скільки церков збудовано можливо. В першу чергу хочу розказати, що Дніпродзержинська єпархія не включає в себе тільки город Дніпродзержинськ. Це не тільки одна адміністративна можна сказати, структура. Сюда входят также шесть районов. Это Магдалиновский, Царичанский, Креничанский, Петряковский, Верхнеднепровский, Солонянский район. То есть шесть районов области. И сама епархия, можно сказать, когда-то до определенного момента, до этого года, считалась самая маленькая, можно сказать, на Украине. Всего шесть районов, которые себя включают. Но, тем не менее, можно сказать, что на сегодняшний день жизнь епархии, в общем-то, происходит своим уже чередом. Есть здание епархиального управления, есть где уже и жить, и остановиться и для работы отделов. И вот касательно самих отделов, то, что за это казалось, и короткий период времени, но отделы, в общем-то, были созданы. Первое – это отдел по работе с молодежью. Это самое первое, что было, в общем-то, как и мне казалось, самым необходимым – начать именно работу с молодежью. Отдел именно взаимодействия с культурой с вооруженными силами, хотя у нас их как таковых и здесь и мало, но этот отдел включает в себя работу с казачеством. Также отдел медицинский. У нас даже в самом городе есть несколько храмов, не считая уже районные центры, где при больницах есть именно часовни или храмы, где посещают именно те люди, которые, в общем-то, находятся на лечении. И конечно, им внимание опять-таки нужно оказать. Есть отдел, который также он может и небольшим кажется, но это отдел, который занимается именно тюремными храмами. На последнем заседании, которое у нас проходило 31 декабря, это и Пархиальном совете, был создан новый совершенно отдел юридический. Потому что сейчас церковь сталкивается с разными, можно сказать, вопросами, которыми касательно и организации прихода, и открытия новых храмов, и уставной жизни. Поэтому именно юридический отдел для нас, конечно, очень важен. Каждый священник может просто прийти и чувствовать, что он может получить ответ на поставленный вопрос именно в здании епархии, не где-то искать какого-то человека, который не всегда сталкивается с вопросами церкви, не может, может сказать, даже сразу ответить, сказать, я изучу, рассмотрю, но здесь как раз вот этот отдел посчитали, что он действительно нужен. На сегодняшний день работы отдела, я бы как сказал, можно сказать, удовлетворительны о том, что действительно идут, и, в общем-то, если первый год раскачивались, то этот вот год, особенно информационный отдел, конечно, работал так, что его уже теперь видно. Видно на сайте. Четвертый выпуск газеты «Каменские епархиальные ведомости», которые выходят. Первый выпуск у нас был, можно сказать, спонтанный, о том, что организация новой епархии, конечно же, хотелось выпустить газету, то сейчас уже новая регистрация именно газеты «Каменские пархиальные ведомости» уже, конечно, вышла и четвертый выпуск. В общем-то, радует, что есть определенный сдвиг. Это то, что, можно сказать, идет своим уже чередом. Есть определенные шероховатости даже в тех же работе отделов, но, слава Богу, есть жизнь, и это радует. А скажите, будь ласка, вот видела, вы назвали юридичный, информационный, працуют там лишь священники, чем уже, звучание нет. Нет, есть, есть и не обязательно это священники, есть, подключаются диакона, есть светские люди, которые именно понимают и являются знатоками своего дела. К тому же, ведь, например, в информационном отделе мне бы хотелось охватить не только жизнь именно города, а каждого района. Для каждого района нужен свой человек. И не всегда священник может сходить с фотоаппаратом в храм, не всегда он может, можно сказать, правильно составить даже тот же текст, то есть нужна помощь. Поэтому в отделах, в общем, принимают участие совершенно разные лица, да не обязательно должен быть священнослужитель. Починати нову справу це певні труднощі. Виникають деякі проблеми, питання, які потрібно вирішувати. Ем, люди зазвичай дивляться на священиків як на небожителів. і мають на увазі, що нічого з вами не трапляється, ніяких проблем ви не відчуваєте. Але ж це не так. Вам і спати потрібно, і їсти потрібно, і вирішувати про питання. От скажіть, за цей період, період становлення, чи були якісь якісь труднощі у вас з якими ви стикалися? Ви знаєте, трудності визникають, напевно… ну редкий день, когда нет вообще никаких вопросов. Вопросов даже из близкого окружения или вопросов, с которыми священнослужитель именно обращается в епархиальное управление. Конечно же, первое, с чем столкнулись здесь, о том, что это совершенно новая епархия. Когда не было здесь архиерея на месте, то, в общем-то, и люди присматривались первые дни, не знали, как это будет. Те же священнослужители, они волновались, как нам жить, никого никуда не переведут. Это, можно сказать, более житейский такой момент. Переживали, как дальше жить, как будут строиться отношения, кто к ним пришел. То есть были постоянные, вот, можно сказать, такие вот моменты непонятности у самого человека. Я столкнулся с самой первой проблемой, это проблема, где жить и где именно не то, что служить. Служить есть прекрасный собор, а вот где даже принимать людей и где общаться. То есть вот этот самый был первый момент. Ну вы знаете, с каждым днем, в общем-то, потихонечку все это становилось на свои места. И даже если первый день, ну вот я вспоминаю свои первые рабочие даже дни, приезжая в город, у меня машина, и то машина водительская, которая была, у меня своего транспорта не было. Утром выходим за стеницы, загружаем вещи, еду, принимаю до 10-11 до вечера в маленькой комнатке при соборе вечером опять грузим вещи и едем на новое место, совершенно не знаем, где мы будем ночевать. И это были вот именно первые дни, когда целую неделю не знаешь, где ты будешь спать, где ты будешь есть, что будешь. У тебя одни есть только проблемы. Но, слава Богу, Господь дает такую возможность, в общем-то, на сегодняшний день уже, можно сказать, полноценно трудиться. И я рад этому, что за короткий период, конечно же, при помощи тех добрых людей, которые оказали эту помощь, и Внімання оказали, то звісно, зараз вже можна робити. До речі, стосовно людей, люди завжди йдуть на допомогу. Якщо спочатку вони тільки придивлялися, і ось за два роки я розумію, що у вас є і друзі, і прихильники. Як вам працюється в нашому місті? Адже це ж нове місто для вас. Як вам працюється з людьми? Чи йдуть вони? Ну, на допомогу, там, не дивлячись ні на що, не потребує ніяких матеріальних винагород. Як вам працюється з владою місцевою? Я розумію, що збудованою єпархією, вам є зараз, де приймати людей, де спілкуватися, де проводити роботу, але ж як працюється вам в нашому місті? Ви знаєте, коли говорять о говорять, що у нас на Україні всі люди, можна сказати, всі одинакові, однакові регіони, перше, що хочу сказати, що здесь люди особисті. Хотя каждый регион, я столкнулся именно, жил как на Луганщине, общался с Полтовщиной, здесь, конечно, этот регион, он совершенно не похож на какой другой. Люди совершенно свои. Если я примерно представлял, что в Луганске народ как приучен молиться, как он себя ведет даже праздничные дни, чем он мыслит, то здесь совершенно столкнулся совершенно с другим. Все по-другому. Но народ, который все-таки ищет Бога и народ добрый. Добрый. самое важное наверное вот, вот что можно в народе отметить они никогда не молчат. вот если есть какая-то проблема или есть какие-то мысли, другой регион все-таки может так сказать есть проблема помолчим, подумаем и о чем-то не скажем здесь люди выговаривают в глаза сразу все все то что есть. то есть вот прямолинейность и открытость людей вот этот момент мне нравится понимаете нет чего-то недосказанного сразу понимаешь на что можно отреагировать. Отношения, конечно, с властями, в первую очередь, когда строились, можно сказать, с губернатором, когда нужно было представиться ему о том, что были назначены, долгое время этого не происходило. До тех пор, пока губернатор сам не вызвал и сказал, что я два месяца смотрю и наблюдаю за вами, чем вы занимаетесь. И мне бы очень не хотелось, чтобы вы 15-18 лет, как ваши соседи, строили епархиальное управление. Вот с этого момента, с этой встречи как раз и произошел тот момент оказания помощи, о том, что необходимо сделать нормальные условия жизни самой епархии в городе Днепроцешинске. Я этому человеку особо благодарен, именно Вилку Александру Юрьевичу, потому что он первый протянул руку и сказал, что я помогу. Конечно же, когда протягивает первый руководитель, подключаются все остальные. На сегодняшний день, я думаю, что не секрет ни для кого, что наш городской голова Сафронов Станислав Александрович, конечно же, принимает самое активное участие, потому что он человек верующий. Он действительно и ратовал за здесь образование новой епархии. И, конечно же, все те люди, которые являются его помощниками, именно его первыми соратниками, единодумцами, конечно же, они проявляют внимание. Это, конечно, момент, в общем-то, радует. Момент с властями, я думаю, что на сегодняшний день складывается такая ситуация, что церковь и само руководство, мы не можем сказать, что мы слились и можем быть едины. Этого момента может и никогда не произойдет. Но, тем не менее, мы на сегодняшний день имеем добрый диалог и понимание проблем друг друга. И, конечно же, если мы друг другу поможем, то этот момент будет, в общем-то, полезен обществу. Вот отношения все-таки хочу вернуться к нашим людям люди которые в общем то желают молиться, желают общаться и сказать что мне здесь тяжело в этом регионе нет. нет. я в общем-то нашел здесь особенно наших соборных прихожан когда беру вы знаете за конечно за короткий период времени но я к ним привык в общем-то, и когда уже на благослужениях кого-то не вижу вот, по лицам я может кого-то не знаю еще по имени. Но лица людей, когда смотрю в храм на богослужение, уже начинаю переживать. И после богослужения своим же секретарем, когда переговариваю, говорю, того я не видел человека, того не видел. То есть я начинаю переживать, почему, что случилось, человека нет. Если один воскресный день, второй воскресный день нет, то есть знакомых лиц нет в соборе, то уже, знаете, какая-то тревога возникает. А скажите, пожалуйста, на сегодняшний день, я такая думка, что до храма ходят только старые бабуси. На сегодняшний mm -hmm. день, вот, что вы можете сказать про людей, которые приходят до вы знаете, вот я упомянул молодежный отдел, конечно, здесь и в этом регионе, конечно же, мне не хватает именно молодежи. Если на Луганщине, можно сказать, стояли и на перебой просился, кто на клирос, кто на хор, обязательно возьмите в алтарь, меня возьмите. Здесь такого нет, нет пока еще желания. Но это, в общем-то, объяснимо. Здесь кафедра не 20, не 30 лет, это нормальное явление. Но в храм, в общем-то, ходят бабушки, и мы без бабушек никуда не денемся, потому что на их плечах как раз церковь и выжила в свое, в свое время. То на сегодняшний день, в общем-то, средний возраст тех людей мыслящих, те, которые уже столкнулись с жизненными трудностями, испытали определенные радости в жизни, они сегодня наполняют храм. То есть это нормальный мыслящий вот, уровень тех людей, которые пришли осознанно в храм, не случайно. И не потому, что когда-то хотели. Они нашли себя и хотят получить от церкви то, что не достает их душе. відвіт таки, на життєвий вопрос. Тобто я розумію, що на сьогоднішній день працюючи єпархія охопила майже усі верстви населення. Пытаємося. E, да. А вот скажіть, коли збудували єпархіальний центр, то до нього входила і соборна площа. От на сьогоднішній день, як справа у цьому напрямку? Пройшла 9 числа перша зустріч, которая уже более конкретно расставляла уже точки относительно соборної площі. Я надеюсь, что по Соборной площади в ближайшее уже время, в этом месяце, уже начнутся все-таки моменты, это перенос коммуникаций и как раз фундамент именно самой Голгофы и самого распятия. То есть площадью будем уже заниматься уже вплотную. Были определенные моменты согласований. Для того, чтобы заняться площадью, ведь необходимо сделать было новую совсем площадку площадку спортивную для училища, и она, в общем-то, уже создана. Сейчас только момент документ, документов осталось передачи акта самого. это момент может не столько быстрый, но, тем не менее, ипархиальное управление уже на сегодняшний день полностью создало нормальные условия для того, чтобы дети, в общем-то, не чувствовали себя ущемленными. А Соборная площадь, она действительно нужна. Ведь это не только Соборная площадь Голгофа, та, за которой мы мыслим о том, что это 12-метровый огромный именно крест с распятием Спасителя, но это и крестильный храм на площади с баптистерием, то есть полное погружение, как оно и должно быть. Это и актовый зал, который рассчитан на 150 мест для того, чтобы священнослужителям собраться все епархии. Конечно же, это, вот мы говорим, центр, но фактически центр сам епархиальный должен был рассчитан быть на площади, в старом доме именно приходского клира. Здесь отделы будут заниматься, я планирую иконописная школа, пошивочные мастерские. То есть это то, что необходимо для жизни церкви. Конечно же, надо не забыть на этой площади все-таки рождественскую елку. Архиерейская елка должна быть в городе. И, конечно же, масленица, как мы видели, прошлый год проводилась. Но здесь территория площади позволит, поэтому нужно сразу думать и место для сцены, Конечно же, место для праздников городских, потому что фактически это центральная площадь, которая будет ничем она не занята. То есть нужно думать, чтобы дать ей новое дыхание. Спасибо вам. И хотелось, чтобы вы побажали, как владыка нашим. Хочу пожелать в первую очередь, конечно же, мира всем. Конечно же, благополучия вашим семьям, вашим близким, чтобы вы чувствовали, что Господь находится рядом с вами. Когда будет умиротворенное сердце и душа, то можем чувствовать, что у нас все благополучно. Дай Бог, чтобы всегда это благополучие сохранилось в ваших домах. И на вас призываю Божие благословение, храни вас Господь. Дякую вам і нагадаю, що це була програма Точка зору. І ми спілкувалися з преосвященнішим єпископом Володимиром Керуючим, Дніпродзержинською та Церечанською епархією. До зустрічі.